Всем привет! В этом ролике буду выполнять стрижку классический каскад. Я буду стричь на длинных волосах, но также ее можно выполнять на волосах любой длины. Друзья, заранее подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать выход новых публикаций. Итак, в зоне макушки я выделяю контрольную прядь и задаю ей желаемую длину. Далее вдоль центрально-вертикального пробора выделяю еще прядь волос толщиной 1 см и, отталкиваясь от помеченной длины на макушке, простригаю эти волосы. Оттяжка волос перпендикулярна голове, то есть я оттягиваю все волосы строго наверх. Срез волос параллелен полу. Я формирую ровную линию. Эти волосы я простригла для того, чтобы мне ориентироваться при стрижке левой и правой фронтально-теменной секции. Следующим этапом я буду простригать фронтально-теменную зону. Нахожу свою контрольную прядь на макушке. От нее отделяю горизонтальным пробором новую прядь, оттягиваю ее наверх, то есть в плоскость, и создаю ровный срез, который параллелен полу. Параллельно первой пряди я выделяю следующую, оттягиваю ее также наверх и простригаю прямым срезом. Оттяжка волос к первой простриженной. Таким образом я оформляю сначала левую секцию фронтально-теменной зоны, затем правую. В обоих случаях каждая простриженная прядь будет являться контрольной для следующей. Во время оттяжки захватываются височные зоны, в этом нет ничего страшного. Но перед тем, как выполнять стрижку, не забудьте заранее определиться с длиной волос. Основную длину волос лучше определять в зоне над ухом, так как именно эту длину мы видим и считаем ее основной. Обратите внимание, как легко выполняется эта стрижка, если следовать схеме. Как вы помните, я заранее создала себе контрольную длину в начале ролика, когда простригала пряди по центру вертикального пробора. И теперь я просто выделяю волосы горизонтальными проборами и простригаю волосы, ориентируясь на свою помеченную прядь в центре, которая идет вдоль вертикального пробора. Классический каскад – это универсальная стрижка, которая подходит всем женщинам с любой формой лица, возраста, фигуры и даже с любой структурой волос. Если волосы тонкие, имеют недостаток густоты, обычно это бывает в височных зонах, в таком случае волосы на висках можно не оттягивать наверх. Их можно простричь заранее прямой линией, затем просто оставить их в покое, например, заколоть зажимами, и приступить к стрижке фронтально-теменной зоны, то, что я делаю сейчас. Либо есть второй вариант, волосы на висках можно простричь уже в конце стрижки, ориентируясь на длину слоев сверху. Под рукой всегда имейте зажимы, особенно при работе с длинными волосами. Так будет проще работать и волосы не будут лезть куда не надо. Перед тем, как зафиксировать волосы зажимами, лучше их прочесать, не стоит их оставлять скомканными и запутанными, потому что они подсыхают, пока вы стрижете, и принимают заломанную форму, особенно если вы брызгали водой или каким-нибудь спреем для легкого расчесывания, который быстро подсыхает и провоцирует, то есть быструю сушку волос. В таком случае снова придется размачивать волосы, тщательно их прочесывать, распрямлять, а это опять лишнее время. Да и клиентке будет некомфортно. Напомню, что я выполняю классический вариант каскада. На самом деле его современных интерпретаций достаточно много. И каждый мастер-стилист вносит какие-то свои изменения. Я считаю это правильным, потому что все мы индивидуальные. Густота волос у нас также неравномерная, как и структура. То есть на одной голове могут быть волосинки разной толщины. Более того, форма головы тоже у всех разная. И, например, в каждой отдельной зоне мастер имеет право поменять технику, направление, оттяжку волос, для того, чтобы стрижка получилась максимально гармоничной. Здесь я выполняю стрижку без челки, но вы можете ее добавить. Она может быть любой формы. Сейчас я показываю, какие у меня получились слои. Я простригла всю фронтально-теменную зону и теперь приступаю к ее проверке. Я соединяю левую и правую секции, прочесываю и проверяю длину волос с обеих сторон. Она должна быть одинаковой.
Одним захватом я прочесала все волосы наверх и визуально вижу, что у меня все ровно. Далее я разделяю волосы на следующие секции. Отделяю височные блоки горизонтальным пробором от уха до уха через наивысшую точку головы. Делю весь затылочный блок на 3 секции вертикальными проборами. Отделяю от центральной части 2 боковые. Все отделила, и стрижку я буду начинать с центрального затылочного блока. В зоне макушки нахожу свою контрольную прядь, уже ранее простриженную. От нее горизонтальным пробором я отделяю следующую прядь волос и подтягиваю контрольной, та, что на макушке. Срезаю волосы на ее уровне. Таким образом, прядь за прядью горизонтальными проборами я подтягиваю все волосы к первой контрольной. Срез волос ровный, то есть параллелен полу. Пряди волос старайтесь выбирать такой толщины, чтобы был виден ранее контрольный срез, то есть ту длину срезанных волос, на которую вы должны ориентироваться. Ее нельзя терять, иначе потом пойдет цепная реакция, и стрижка получится кривой. Бывает так, что нижние волосы могут не доходить до среза. Это нормально. Ничего страшного в этом нет. Оставьте так, как есть. Срезайте те волосы, которые дотягиваются. Дальше я приступаю к стрижке левой боковой секции затылка. Если центральную часть затылка я стригла горизонтальными проборами, то боковую я буду оформлять в вертикальных проборах. Можно также горизонтальными, но исходя из своей практики, вертикальными получается плавнее и гармоничнее смотрится, причем на всех типах волос. Но опять же следует учитывать густоту волос в этих зонах. Если густота низкая, тогда лучше эту зону простричь отдельно, как в случае с редкими височными зонами, про которую я рассказывала в начале. Либо можно простричь горизонтальными проборами, в этом случае слои получатся более плотными. И, друзья, вот еще одна причина, почему нельзя стричь по шаблону, как, например, стригли раньше в наших парикмахерских. Если каскад, значит каскад, и неважно, есть у тебя там залысины или нет. Согласитесь же, что сейчас намного правильнее, когда мастер работает с клиенткой индивидуально и учитывает все желательные и нежелательные нюансы. Подбирает свои техники для желаемой стрижки, что-то там меняет, выверяет. Ну вот я считаю, что так правильно. После того, как я простригла весь затылочный блок, я сверяю баланс, беру симметричные пряди с двух сторон, оттягиваю их к центру и сравниваю. Если ровно, то все замечательно. Дальше я формирую линию окантовки в зоне затылка. Перед тем, как оформить окантовку, обязательно уточните у клиентки, какие линии ей нравятся. В моем случае я решила сделать ровную линию. Для этого я определила длину волос с прядей боковых зон затылка. Ориентируясь на них, я создала ровный срез. Если ваша клиентка не любит ровные срезы и ей нравятся острые полукруглые окантовки, в таком случае можно было оставить так, как было изначально, но немножко подкорректировать, прочесать все волосы и срезать лишнее. Я же решила сделать ровно. Во время окантовки длинных волос лучше, чтобы голова клиента была максимально наклонена вперед, а уже потом попросите ее приподнять голову и снова прочешите волосы. Таким образом, окантовка получится максимально точной и гармоничной.
Здесь я прочесываю волосы на висках вниз и продолжаю формировать окантовку. Корректирую полученную лесенку с обеих сторон. Оттягиваю волосы вниз, фиксирую пальцами и срезаю лишние волоски. Во время оттяжки пальцы немножечко направляю на себя и немножечко разворачиваю волосы также на себя. Таким образом, при свободном падении волос лесенка будет лежать красиво и не будут вылезать никакие лишние волоски. Снова сверяю баланс симметричных прядей с двух сторон. После того, как я оформила окантовку на висках, я подтягиваю все волосы наверх для перепроверки и точности моей стрижки. Если я вижу лишние волоски, я их срезаю, но у меня их нет. И аналогично делаю с другой стороны. Все, моя стрижка практически готова. Теперь я приступила к сушке. Просушила волосы просто по форме, без какой-либо укладки. По форме это значит, во время сушки я направляла пряди по естественному росту и неспаданию волос в моей стрижке. То есть как должны волосы лежать в естественном виде. Я ничего не перенаправляла. Обязательно снова прочесала все волосы и сделала доработку в необходимых зонах, там где я увидела, что есть что-то лишнее. В моем случае я разбила густоту волос по линиям среза, доработала стрижку поинтингом для плавности переходов. Волосы при доработке должны оттягиваться точно так же, как и при стрижке. Я визуально смотрю, где нужно доработать, и делаю это. Во время поинтинга кончики направляю на лицо. При доработке я прохожусь по всем своим созданным слоям, для того, чтобы верхние волосы красиво не спадали на нижние. И поэтому стрижка и называется каскадом. У меня получился красивый волосяной каскадный водопад. Здесь я совсем немного своей модели уложила лесенку, но только в зоне лица. По основной форме стрижки я оставила в естественном варианте, для того, чтобы вы увидели результат в натуральном виде. Вот так выглядит стрижка в движении, в динамике. Друзья, спасибо, что посмотрели мой ролик. Обязательно пишите свое впечатление в комментариях. Понравилась вам стрижка или нет, для меня это тоже важно. Не забывайте подписываться на мой канал, чтобы не пропускать выход новых видео. Всем пока!